Можно не уйти вообще, она вот это... Вот я готова к полету. Включила? Всем здрасте, дорогие друзья! Это канал БТСаше, и мы начинаем нашу еженедельную теперь рубрику «Ретро-БТСаше» или «Посиделки у камина». Вообще, я очень счастливый человек, потому что я живу рядом со своими двумя бабушками и двумя дедушками, и я знаю историю своей семьи вплоть до 7-го поколения назад. Соответственно, все секреты и ценные советы, которые существуют в моей семье, они все передаются из поколения в поколение. Я считаю, что это реально круто, потому что все в истории повторяется, и мода повторяется, и советы по уходу за собой и по красоте, которые были в Сибири 100 лет назад, эти рецепты, они действительно действенны, и они действительно могут быть использованы сейчас в современном мире. Я очень хочу поделиться с вами советами моей любимой бабушки, которая у меня родилась в Сибири, знает секреты сибирской русской красоты. Кроме того, она почти 70 лет ездит на машине, путешествует по Европе, летает через океан на самолете. Она очень современная, пользуется айпадом, и она готова вам рассказать все о себе. Так что, если ваши бабушки и дедушки также дают вам советы, обязательно к ним прислушивайтесь, позвоните им, поговорите. Они знают очень много интересного, и поверьте, что их опыт действительно бесценен. А если же у вас уже ваших бабушек и дедушек нет в живых, я очень хочу, чтобы вы полюбили моих бабушек и дедушек как своих. И сейчас я приглашаю к себе свою бабушку Галину Павловну. Заходи, Галя, проходи, садись. Я растрогалась немножко. О чем мы хотим вам рассказать? Друзья, я вас всех приветствую. И вас приветствует канал Ретро-БТСаше. Кроме того, что я бабушка 70-летняя, я еще жена дедушки и доктор, врач-анестезиолог-реаниматолог с 40-летним стажем. И кроме того, что я собираюсь раскрыть вам секреты своей косметички, я хочу поделиться с вами в будущем, как следить за своим здоровьем, как быть веселым, находчивым и любвеобильным. Мы вас целуем, подписывайтесь на наш канал, сияйте здоровьем, улыбайтесь красотой.